Это Занзибар. Oi. Good for now. Ja, ja, absoluut. Это больница. Девочек перед ним. Инсталляция сломца колючей проволокой. Перед музеем естественной истории. Мечеть. Оборотная сторона мечети. Это какие-то люди, работающие под надзором людей в военной форме. Начинаем небольшую экскурсию по кораблю с пятой палубы, по сути главной палубы корабля. Это вход в ресторан с официантами и кафе. Не кафе, а такое комната ожидания мест в ресторане, если такая потребность появляется, хотя чаще места есть. Продолжение атриума на пятой палубе. Несколько небольших магазинов.
Гостевые места. Пятая палуба частично открыта для прохода и на улице, но на период прохождения зон специально опасно с точки зрения пиратских атак. Пятую палубу для прохода закрыли. На улице имеется в виду. А внутри проходу никто, естественно, не препятствует. Это продолжение пятой палубы. Небольшое кафе. Еще один рояль с синтезатором. Это проход к магазинам, откуда мы вышли. Через упоминавшееся кафе. Проход в сторону театра через казино. Казино останется слева, вернее. Туда можно и не заходить. А можно и зайти. Через казино. И кафе. Проход к театру, который, кстати говоря, открыт для доступа. Это раннее утро, поэтому вполне себе безлюдно. Вот, собственно, театр. Он достаточно компактный. Тоже одно из общественных пространств. Здесь обычно собираются пришедшие на экскурсии. Здесь же проходил капитанский прием. Хотя все 600 пассажиров сюда вряд ли влезут. Но человек 150-200, наверное, влезают без проблем. В ожидании лифта смотрим на картинки вокруг. Двигаемся на 9-й этаж, вторую публичную зону корабля. Там бассейн, рестораны с шведским столом, разные кафе, фитнес и спа-центр. Время без 27 утра, но стоянку отменили, поэтому это путешествие довольно активно. Ключевое публичное пространство. На корабле высокого класса характерно более высокого, что уже застелены полотенца. Обращают на себя внимание такие двухместные сиденья. Бассейн с морской водой. Это кафе со шведским столом. Пока хотя доступ есть, но оно еще откроется через 15 минут. Не будем никого беспокоить. Ожидаемое меню на вечер.
приличное, несколько пустынное пространство. Библиотека. Традиционно одно из самых комфортных и приятных мест на круизных лайнерах. Никого. Более тихая 11-я палуба. Место для мини-гольфа. Других подвижных видов. На 10-й палубе еще один салон. Еще одно важное публичное пространство. Здесь чуть раньше начинаются сокращенные завтраки. Проходит чайная церемония. Работает бар. Периодически играют оркестры. И пассажиры танцуют, как и в театре.